that little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross. Всем привет, с вами Книт. Дара. Это моя собака Дара. Сегодня я отвязал цепи, когда она завязала за мной. Видимо, сегодня будем снимать видео с ней. Ну, это может даже и к лучшему. Дара. Так. Всех с Новым годом. Забыл поздравить. Так вот. Сегодня Новый год. 31. То есть мы сейчас на ЖД, на рельсах. А тут поезд едет. Видите? Его вообще видно? Да, вон. Что он едет с этим месте. Так. Дара, ко мне. Дар. Здравствуйте-то. Мало ли. Что? Лайк как. Так. Нам нужно углубляться в лес. Мы уже, почти пришли, то есть осталось прям чуть дойти. Здесь кругом дома, люди, но ничего страшного. Заброшки только рядом. То есть вокруг есть дома, но все же там и лес. Блин, тут такой поселок, как деревня, хотя недалеко от Оренбурга. То есть я до сих пор в Оренбурге нахожусь. Просто я живу вот здесь, там, на аренде, чуть дальше перешел на рельсы, тут уже в деревне все это чувствую. Так, еще идти осталось чуть-чуть. Будем надеяться на хорошее видео и так далее. Даром вперед бежал. Я уже, по-моему, вижу его, нет? Не знаю, сейчас подойдем ближе, не знаю. Я здесь был последний раз давно, летом. То есть само точно местнахождение заброшки я забыл. Но это мне не мешает вспоминать. Иду после. Я сейчас испугался, тут рядом же ЖД, вокзал. Ну, вокзал далеко, здесь просто это переход. Здесь рупор стоит, громко говорить туда. В общем, очень лестно начинает говорить, и я пугаюсь. Так, где-то она должна быть здесь. Где-то она должна быть. Что-то вообще забыл, где она. Может, дальше. Найдем, прорвемся. Не первый раз в таких ситуациях. Дорогу домой, я помню. Значит, все. Не нужно снять видео новогоднее. Поэтому пошел. Собака была. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you burn me up, believer, believer. Hey, you burn me down, you burn me up, believer, believer. Pain, let the bullets fly, or let them rain. My life, my love, my drive, it came from. Hey, you burn me up, believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping
it, till it broke up and it rained down. It rained down like. Hey, you burn me up, believer, believer. Hey, you burn me up, believer, believer. Hey, let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my time, it came from. You burn me up, believer, believer. Last days last by the grace of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down. It rained down like. You burn me up, believer, believer. You burn me up, believer, believer. Hey, let the bullet. Я нашел ее, только я нашел инстру. То есть вон она. Дар за мной! Дар! То есть с парадного входа, откуда мы ходили с другом, с друзьями. Вот этот мостик прикольный. То есть канава и мостик. Вот так вот мы должны были прийти. Вот по этому пути мы должны. Ну, то есть с друзьями пришли вот так вот. Дара. Идем. То есть вот сама заброшка. Так. Здесь же даже не темно. Не страшно. Так. Дара, еще быть начеку. Мало ли тут находится. Собаки опять. Смотрите на них. Продолжим. Да. Местечко здесь такое себе. Разрушенное. Что-то я здесь не помню прям такой разрухи. Они были целее. Пошел вон! Пес. Дарафу. Не, я сейчас уже. Давайте, короче, сейчас осмотримся. Так. Жалко собака, но. Дарафу. Иди сюда. Так. Ну. Дэдпул, тут всякие граффити. Обычно, но здесь не так много, как на, допустим, на казарме. Или не так много, как где-нибудь еще. Здесь это не такая уж популярная заброшка, потому что здесь, то есть она далеко не мало кто знает. А те, кто знают, вот, приходят, создают граффити. Дозор НВР. Маяк. 63-я школа. Ого. Кого пиздит? Я не понимаю. Раченко. О. Чему? Так. Дара, за мной. Так, Дара. Дара. Пошли на крышу залезем. Вот Дара будет сложнее. Там собака караулит. Так, Дара, далеко не уходи. Так. Нам с вами нужно снять крышу, осталось только. Что осталось делать? Крыши и все. Осмотрим крышу, наверное, потихоньку начнем тащиться. Ну, да, ЗБ короткая, маленькая. Согласен. Ну, то есть, точнее, не совсем маленькая, по масштабу она достаточно большая, но снимать его не так уж и много пришлось. Как я ожидал. Думал, побольше выйдет видео. Подробно рассказывать в этой местности я не смысл поищу, может найду, но да, вряд ли. Ох. Дара! Дара! Ко мне! Так, Дара, что тут? Надеюсь, он далеко не убежит от меня.
Бум. Так, попытаемся залезть как-нибудь. Опа-на! Так. Мы с другом когда залазили, да? Ух. С другом, с друзьями постоянно запутаю. Вот были с друзьями. Так.